На конкурс дети читают стихи. Токмакова. Украшаем елочку. Читает Сильченко Миша, 4 года. Украшаем елочку, каждую иголочку. На макушке на виду укрепили мы звезду. А на веточке пониже два грибка для белки рыжей. Ни про что не позабыли, ни про флаги, ни про бус, ни про нитки, ни шуры. Нарядили елочку, смотрит елочка в окно, тянется на улицу, где зима беснуется, где гуляет ветер колкий, где трещит седой мороз, и стекают с нашей елки смоляные капли слез.